Всем привет! Вас приветствует солнечный Санкт-Петербург. Ну, после Турции это, конечно, вообще мы в каком-то, я не знаю, пушкинская метель, одним словом. Третий день уже в Санкт-Петербурге вот такая вот метель. Ну, а мы направляемся, хотим заехать в Детхо, покушать вьетнамской кухни. Приехали в Детхо, это вьетнамская кухня, интерьер, конечно, потрясающий, тут вкус один в один, как во Вьетнаме, кто бы что ни говорил, я думаю, говорят больше те, кто никогда и не был во Вьетнаме, никогда в жизни вьетнамскую кухню и не ел. Мы заказали суп фо с креветками, в общем, там креветки жареные, тикади, это вот такие вот маленькие булочки из воздушного теста, и внутри они полны фарша. Это очень все вкусно, но по ценам вас сориентирую чуть позже. А пока смотрите, какая красота. Все вот это вот великолепие стоит 3000 рублей, скажем так. Ну, это на троих. По сути, по 1000 это не так и дорого для Санкт-Петербурга, тем более мы находимся на Большом проспекте. Вот. Такая красота, и креветочки, и том-ям, и суп фо с креветками. Вот эти вот замечательные булочки, самые пигоди. Просто чудо, они полны мяса, просто очень огонь. Ну вот такой вот, очень-очень здорово. Нам еще что-то, наверное, несут. Очень хорошо. Благодарим вас. Благодарим. Вот как-то так. Ну, в принципе, такая вот красота. Находимся в самом центре, в сердце Санкт-Петербурга. И вот такие вот цены, чтобы вам все было понятно. Ну, а снег так и продолжает идти. Очень красиво. Очень красиво.